Есть такие соседи, пьяные. Ты возвращаешься со школы с подругой. Идем мы домой, она меня провожает. Итог. Выходит какой-то пьяный сосед и говорит: а вы что, со школы возвращаетесь? Сейчас только вечер. Я ему говорю: у нас уроки уже кончились. Мы идем домой. Он мне говорит: пошли обратно в школу, прогульщицы. Ну, мы с подругой решили спрятаться, подождать, пока он пройдет. А он идет в нашу сторону. Мы спрятались там, а он идет в нашу сторону. Подруга моя уже хотела пойти домой, меня не провожать. Уходит уже такая, тот дядька меня видит и говорит: сколько будет 7 плюс 7? А я, такая затупила и, не смогла ответить, потому что я затупила. Короче, он говорит: а 6 плюс 6, я ему говорю 12. Ну, он отстал от нас. А мы с подругой пошли домой. Расскажите, у кого такие же есть соседи? Пожалуйста, подпишитесь на меня.